Ну все, картошка-то, наверное, готова уже. Сейчас хлеба с колбаской поджарить. Это колбаска, как ее, краковская, хорошо идет. Сейчас подогреется, колбаска зашипит. Ну все, картошка готова, можно доставать. 10 минут и готово. И не обгорела, и солить ее не надо. А солить она от золы соленая будет. Готово уже? Сейчас разрежу, посмотрю. Ну, 10-то, наверное, прошло. Нормально, но костром, вот видишь, не обгоревший еще. Ну, странно. Ага. Должна корка быть. Так-то нормально. Нормально. Корка она большая, тоже плохо. Если картошку не отваривать, но надо готовности, пусть обгорит, пока будет готово. А так наполовину отварил и нормально. А, говядинка. Угу. Не, вот там что внизу забирает, уже горит.